Это я. Вот, я уже закончила диаметр. Тут делаем снизу вот такие вот. А по краям делаем по 2 сантиметра и 5 сантиметров. Сверху делаем 5 сантиметров. А сверху вниз стеночку делаем 5 сантиметров. А потом вырезаем. Ребят, оказывается, вырезать пока не надо. Точно так же опять 5. По 5 сторон делаем квадратик. И сейчас делаю и вам покажу. Теперь вырезаем. Вот такой вот каркас получился. Принесите термоклей. Только строго под присмотром родителей. Прода будет.